традиция отмечать День Победы из года в год будет только крепнуть. И новое поколение будет нести в своих сердцах тепло и память о тех людях, благодаря которым мы живем под мирным небом. Немало лет промчалось с тех времен, а боль в душе народа не остыла. Земной поклон вам, труженики тыла, от всей огромной Родины поклон. За трудовую вахту у станка, и у сахи, и у больничной койки вы и не знали, как сильны и стойки. За труд и стойкость слава на века. Спасибо вам, что мы войны не знали, что мы не слышим шума страшных лет, что вы нам жизнь своею жизнью дали. Дай Бог вам, ветераны, долгих лет. Спасибо, мой дорогой. Поздравляйте, Клава. А это храм, типа. Поздравляйте. Храм, да. Дорогая Антонина Ивановна, дай Бог вам здоровья, живите долго. Не болейте. Советом, а друга приветом. Ты не спишь до рассвета, все грустишь обо мне. Одержи победу!